Привет! С вами снова Ярослав Данильченко и мы продолжаем наш мини-курс по профессиональной фотосъемке и обработке. В прошлых видео мы говорили о съемке предметки на примере бутылки. Мы обсудили особенности фотосъемки и пост, постановку света, проработку деталей и глубины пространства в кадре. Сегодня мы продолжим тему обработки и поговорим уже о цветокоре. Прежде уделим внимание калибровке монитора. Критично важно при обработке фотографий работать с цветом только на откалиброванном устройстве. В таком случае будет видна разница оттенков цвета, и как мы покажем далее, можно будет заметить, например, наличие пересветов. Перед началом работы мы решили отключить определенные функции в настройках, так как они могут помешать в дальнейшем. Например, Super Resolution и уровень черного поставить на низкий. Также лучше отключить функции, которые отвечают за программное изменение яркости. Она подбирается опытным путем, но обычно находится на начальных позициях. С непривычки может показаться, что монитор темноват. Мы остановились на значении 7. Этот монитор имеет IPS-матрицу и матовое покрытие, что прекрасно подходит для работы с цветом. Мониторы такого класса обычно имеют охват из RGB пространства 95-100%, а данная модель показала 98% охвата. Калибровка происходила на значениях цветовой температуры 6500, гамма 3. Из предложенных заводских пресетов гаммы идеально подходящего уровня не нашлось, поэтому выбрали наиболее похожий и далее продолжали калибровку, которая в итоге выдала гамму 2.2. Как видите, кривая показывает изменения после калибровки, эффект не очень критичен, но довольно существенен для работы. Итак, монитор откалиброван, мы переходим к работе с цветом. Мы будем использовать Adobe Raw и инструменты в Photoshop. Этот снимок я выбрал потому, что с красным цветом обычно тяжело работать и легко провалить тональные переходы и при съемке, и при обработке. Обратите внимание, что поверхность, на которой сняты томаты, отличается оттенком красного и уходит в мадженту. Этот момент нам нужно будет поправить, а также скорректировать цвет самих томатов. Для этого нужно почистить красный цвет путем убавления в нем циана и мадженты. Создаем корректирующий слой Selective Color и в желтом цвете убираем циана, в зеленом мадженту. Таким образом мы очищаем от лишних оттенков зеленой на снимке. Приступаем к замене цвета фона на красный, близкий к цвету томата. Выбрав необходимый оттенок красного на томате, мы прокрашиваем только те зоны на фоне, цвет которых имеет розовый оттенок. Также нужно добавить контраст. Создаем корректирующий слой Channel Mixer и применяем режим наложения Soft Light. Выбираем серый и корректируем красные и зеленые составляющие. Не забываем выбрать монохромный режим чтобы мы действовали только на тоновую часть изображения. В опциях смешивания слоев мы уменьшаем воздействие этого слоя в тенях. В итоге у нас осветляется зелень в кадре и появляется дополнительный контраст на томатах. А здесь мы используем тот же прием, о котором говорили в предыдущем видео. Итак, мы добавили томатом привлекательности и кое-что узнали о работе с цветом при обработке изображений. В следующий раз я расскажу о работе со светом и тенью на примере сложных объектов.